Ну, смотри, двух забрали мы с этого угла подряд. Еще удар был третий, да? Какой-то щучий уголок тут. Че она тут трется? Щучка прям очень активная, я такой активности не видел, наверное, нигде. Либо это очень много, либо ну просто как бы погода располагает и все остальное. Прям очень активно. Друзья, всем привет! Я на рыбалке опять. Сегодня вот с братом двоюродным выбрались на щуку. И не зря выбрались. Щучка что-то активная сегодня. Приехали утром, темно еще было. Ну, я поставил проверенную вертушку, что-то кидал. И как-то ни одной поклевки на нее не было. Ваня поставил поппер. И тут у него понеслись удары за ударом. И я, глядя на него, тоже поппер поставил. Ни разу ничего не ловил. Но вот наконец-то первый раз сегодня на поппер щучку я поймал. Вот, так что время... Сколько времени-то только? 6:30 утра. Время еще есть, щука активная. Так что будем ловить. Ну, уже с пустыми руками домой не вернемся. Хотелось бы, конечно, что-нибудь трофейное зацепить. Благо тут есть щучка неплохая. Ну, посмотрим, что поймаем. Я уже за это утро новых блесен разловил больше, чем за все лето. Сегодня? Да. Что-то много там меняет. Ну, немного. А этот тонет. Вот что за прикол. Это тонущий какой-то. Он тонет, видишь? Странно. Может, они такие тоже есть, либо может какой-то бракованный. Поптер он сам по себе же поверхностный. Думаешь, бракованный? Ну, видишь, это тоже тонет. Не может же быть, что они все бракованные. Значит, они такие разные. Есть, наверное, какие-то медленно тонущие, может. Это для меня открытие. Опа. Помахнулась. Блин, малька вообще, видимо, не видим. Кто что так отнерестился здесь, карась, наверное.
Поставлю такой же, как у тебя. Вот такой вот поппер сегодня больше всего поклевок. Он что-то не булькает почему-то. Так он не должен быть. Должен меняться в воду углубить. Ну, он же должен как всплеск имитировать. Ты тянешь, он так должен плюньк, плюньк. Всплески делать, по идее. Разве нет? Ну, опять же, они, наверное, разные бывают, 100%. Ого, вот кинул. Бобров ловишь. Что, все ты сделал? Ну что, все, что ли, клев закончился? Надо просто точку менять. Возможно. Вот она. Ух, Забагрил. это какой конец. Оба. Где ты, елки-палки, стой. Маленькая обойка. О! Вот такой воблерок она позарилась. Что там, Вань, хорошая? Ну, пойдет. Подсак нужен? Не знаю. Не, так, ладно. Стой. Стой. Блин, вот начинается опять. Опа. Крючок он меня впарит. Сейчас не засадил. Ну ты ее-то возьми. Прям через сетку можно было придержать. Вот, это хорошенькая. Бросай ее в подсачник. Цепляет свой воблер. Это неплохая, это заберем. Хороший всплеск был, ага. Как под парусом идем.
Ну, дома в траве, блин, надо тоже мне сейчас я поппер одену. Все-таки. Ну что, это ослабление. Все-таки на него почаще долбит. О, что-то прыгнул. Ну, еще раз. Ну давай, попади в нее. Все, наверное. Блин. Что там у тебя? На дерево повесил. Блин, 2 раза пытался она ее ударить. Опять промазала, блин. На открытых участках и отметить. Блин, такое местечко хорошее. И коряги он посередине. И травка, по идее, она, блин, тут должна быть. Наверное, есть. Просто не такое. Опа. Дал на воблерочку сразу взяла. И у тебя? Дуплетик. Е. Отпустить его. Как думаешь? Ну, маленькая, наверное, отпускай. Да и у меня маленькая. Вроде можно ее еще спасти. Ну, воблерок с первого заброса. Гулявайся. Ну, на поппер, конечно, поинтереснее она бьет. Прям видно, как она выпрыгивает. Зацепился, наверное, крючок.
Блин, то ли удар был, то ли коряга, не понял. Нефиг отворачиваться, Вань. Да, вот только обернул тут. Малька сколько. Малька много, да. Короче, плавали тут по закоулкам, по всяким, по дебрям. Выключил камеру. Блин, нашел, на кусту висел воблер, кто-то оторвал. Я его снял. Выплыли тут, заякорились на траве. И почти сразу вот я на него щучку взял. На этот воблерочек трофейный. Ну, такая достаточно неплохая. Сейчас будем извлекать. Ух ты, блин. Чуть спиннинг из рук не выдернул. А? Ого. Ну да, прям аж так потянул. Я аж чуть из лодки не упал, блин. Ух ты, я прям видел, как она ее. Прям бок блеснул такой. Как она ее сопроводила, блин. Опа. Щупачок не сильно поранился. Сейчас мы его отпустим. Вот такой воблерок я на ветке нашел. Очень он им нравится, оказывается. Чего у тебя там, Вань?
Это у тебя чудо воблер. Да, я говорю, воблерок прям хороший я нашел. Смотри, как он мне нравится. Тише, тише, не трепыхайся, ты поранишься. А так еще сможешь пожить, может быть. Оба, сразу прям схватило. Или что, это не рыба, я не пойму. А, нет, что плещется вроде. Что-то какая-то она полуживая. Я, наверное, если что-то вот это. Ну да, похож. Надо их маркером помечать. Вот, пусти. И рот в другом месте разорван. Из травки прям выскочил. Из камыша. Оба. Такая. Будем извлекать. Блин, надо найти, где такие продаются воблера, какие они хорошие. Страйк Про, что-то. Что за фирма, даже непонятно. Это что-то. Еще купить таких воблеров на случай, если оборвется, чтобы был в запасе. Или просто ей цвет нравится, он каким-то перламутром переливается, каким-то фиолетово-розовым, фиг поймешь. Кто-то шуганул. Ух ты. Все равно активничает. Я уже сначала подумал, то, что все, наверное, клев закончился.
Утром, видишь, она прям сверху охотилась, на поперу брала когда. А сейчас она вот уже сверху не хочет почему-то. Вот она. Да, я первый раз на таком щучьем клеве, на самом деле. Еще заметил, помедленнее стал проводки делать, почаще поклевочки стали. И ну, я-то вообще как бы, щуки очень мало ловил. В основном на вертухе, и фиг знает, как на эти воблеры ловить. И вот я сейчас, знаешь, какую проводку делаю? Как бы, проводка медленная, но частенько так подергиваешь, часто кончиком его вот так, да, дергаешь, а мотаешь медленно, короче, чтобы он как постоянно рывками шел, короче. Наверное, так и делаю. И вот он наберется. Ну то я делал там рывочки пореже, а вот стал почаще, а мотать медленней. Вот не стал браться почаще. То прям, видишь, постоянно так делаю. Ты смотришь, что он творит. Кто-то воблерок мне на кусту оставил. Спасибо ему большое. Прям он сделал мою рыбалку сегодня. Опа! Это какая-то побольше, по-моему.
Блин, последний крюк на кукане остался. Придется потом на те вешать. Ух ты, ничего себе, она давит как. Либо зацепилась за что-то. Ну да, в траве, наверное, была. Я уж подумал, там что-то большое. Давило прям так сильно. Опа! Как дергаешь, ну, от радости. Это спасти не удастся. Все, народ, время 12 часов, жарко, не хочется, конечно, отсюда уезжать. Клев хороший, но хватит. Сейчас покажу, что поймали. Такой сегодня у нас улов. На двоих на спиннинг, я считаю, очень даже давно я такую рыбалку ждал. Вообще кайфанул. Все, всем пока, увидимся.